что это за остров? Что мы должны будем тут делать? По телевизору покажут? Надеюсь, не в пометкой и пропал без вести. А, телефон отдать? Прям как, не знаю, в торстве мертвых. Мне сказали, что я встречу второго участника возле трехпалого дуба. О, надеюсь, надеюсь, там еще живой человек. Здесь есть сокровища? Вы не очень разговорчивы, лодочка. Вы читали муму? Меня выбросили на остров, я видела такие передачи по «Дискавери». Там мужика тоже на дикую природу выбрасывали. Надеюсь, мне не придется есть живых животных. Так, нужно найти трехпалый дуб. Что это вообще? Дуб-фрезеровщик? О, это случайно, а не трехпалый дуб. Привет! Меня зовут Дима. Варя. Ой, у меня рука грязная немного. Ты натуральная блондинка? Нет, это мой натуральницы. А мне сказали, что я найду чемодан. Ты чемодан? Э, нет. Давай его искать. Мой чемодан всегда очень большой. Но он может быть закопан под землю. Ты не думала об этом? Никогда в жизни. О, тут, по-моему, что-то есть фотографии. Смотри скорее. Вдруг там бомба? Рыба. Точнее, то, что от нее осталось. Смотри, Ой. у нее сколиоз. Волос. Это леска, Варя. Печенье. Варя, это, это глина. Зеленка. Еще мыла не хватает только. Нож, топор, глина и парик. Яйца? Яйца. Ты умеешь выстиживать яйца? Нет. А я да, давай. Ну, девочка мне показалась немножко странной, немножко самоуверенной, но она мне кажется интересной. Смотри, тут инструкция какая-то. Читать умеешь? Ну. Нет. Попробуй. Ваша миссия – целый день прожить без изолах цивилизации. Як у бабушки. Знайти у Знайти валізі все, що може бути необхідним Для виконання місії. Для того, щоб вирішити, що саме треба робити, влаштовуйте яєчний батл. Кожен пише на яйці свою пропозицію. Той, чи яйце розбилося у батлі, виконує пропозицію суперника. А -а -а. Якщо чесно, не очікувала, що нас відправлять на остров. Коли нам сказали, що нас виберуть на необітаючий остров, я представив Райський остров Баунті. Но, к сожалению, все оказалось совсем не так. Но я уже смотрела предыдущие выпуски и знаю, что все решает яичный батл. Поэтому, буду с вами честная, я буду нечестная. И вообще парень какой-то наивный, я думаю, он поведется. Я надеюсь, что нас поскорее отсюда заберут. Заберут. А, и блондинки не глупые. Так, я не отсюда пришла. Нам нужно провести яичный батл. Изготовить. Я буду рисовать удочку. Может, нам сделать копье? Это как будет олень. У оленя есть роги? Не знаю, зависит от его жены. Я тебе не доверяю, поэтому бить буду я. У тебя глаза не очень. О, смотри, дельфины. Где? Ха-ха! Твое яйцо разбилось, а мое нет. Неудачник! Поэтому ловишь рыбу и делаешь удочку. Ты. Окей. Okay. Я видела, что вода там. Поэтому идем туда. Мы на острове, вода, вода тут везде, так что... Mm, неожиданно. Пошли туда. Забери меня от нее. <связь> Она меня съест. Да не туда. <связь> так, нам надо что-то длинное и толстое. Вот вроде бы есть. Вот, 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 иди сюда. Иди сюда. О, здесь пилочка, отлично. Есть. Надо сделать крючок. Ты решил все-таки копье делать, да? Да. Я сделаю сейчас копье, тебя на него насмекали. Поймай рыбу моей мечты. Какая твоя рыба? Я здоровенный. Дай мне леску, пожалуйста, у тебя где-то там лежала. На. За что ловить вообще будешь? На жалость? Ты червей любишь? Нет. Почему? Не кушала червя никогда? Кушала, не люблю. Не нравится он мне. А из чего крючки ты будешь делать? Можно сделать из рыбьи кости. Кстати, у нас вон есть. Отлично. Ты такую удочку поймаешь, только простую. Ловись, рыбка, большая и маленькая. Клюет что-то. я поймал рыбу. Варя, Варя, я поймал рыбу. А, давай скорее разводить костер. Нет, смотри, сейчас темно станет. Вдруг пойдет дождь, мы промокнем. Давай нам нужно сделать давай дом. Есть, давай ее есть скорее. Я И говорю, давай нам разводить. нужно сделать дом, Варь. Костер. Ну хорошо, тогда давай сделаем батл. Костер. Дом. Так, ну, подержи пока маркер, а я сыграю баду. Смотри, с твоей рыбой что-то не так. Ага, -а -а, я победила. Опять. Ну ладно тогда, идем делать костер. Но в следующий раз мы будем строить дом. Зачем ты убил Буратино? Он мне денег должен был. Так. Я горжусь тобой, молодец. видишь. Маша, давай я попробую. Не, не мешай мне, я сам сейчас. Ты что, не видишь, что я пытаюсь что-то сделать? Да, я, пожалуйста. Давай попробуй, раз такая умная. А, так у тебя не забрали зажигалку. Могла бы сразу сказать. Нет, Все я, было не бы могла, я, я же хотела над тобой поиздеваться. Раз у нас есть костер, может, уже рыбу будем жарить? Давай. А как мы будем готовить рыбу? Я слышал, что рыбу можно делать в глине. Она будет сразу в тарелке. Это похоже на вареник. Ты ее укутал, прям как любящий отец. У нас остался еще один яичный батл. Давай его проведем. Варя, я не понял, где все яйца? Девять яиц или рыба? Вот что вообще можно выбрать? А, знаешь, они вылупились и убежали в лес. Да, ну хорошо, тогда получается ты проиграла свой яичный батл ты будешь исполнять мое желание. А что у каждого племени есть? Есть свой танец, боевая раскраска и бог. Да не дергайся. Я хочу другой цвет. Давай рисовать друг друга. А зачем меня? Ты проиграла батл. Но ты же вождь нашего племени. Оденем парик. Покажись. У нас есть шкура обитого леопарда, топор, Можешь пойти нарубать кустов и сделать нашего Бога. Давай, поспеши, пожалуйста. Я нигде лысых богов не видела, поэтому ему нужны волосы. Люди! Ура! Мы спасены! Отдайте мой телефон! Заберите меня и оставьте! Ну что ж, мы выбрались с острова и прожить без благ цивилизации оказалось намного труднее, чем я думал. Но мне кажется, мы справились с миссией. Ну, что ж, ну тогда давай прощаться. Давай. Надеюсь, еще увидимся. Надеюсь, не на острове.